Мы вновь укрепляем нашу фокусировку внимания на сакральной триаде Ара-Нео-Дом, где дитя вместе с божественными родителями проявляет новые основы, новую парадигму бытия, где весь мир вокруг является твоим сакральным отражением, и все друг в друга перетекает, все друг с другом взаимосвязано. И в этом ощущается великое единство в любви. И продолжая утверждать христосознание, новое трио бытие, мы настраиваемся с сакральными инструментами духа родного дома, настраиваемся с огненным родного скипетром, огненной я и ключом крестом вознесения и развития, истинным нательным крестом, единым крестом Христа, безбрежными покровами Матери, сакральной плащаницей дитя. Мы настраиваемся и с троичными тронами, с огненной короной, венцом и нимбом дитя. Мы настраиваемся и с мечами, и всеми другими сакральными инструментами духа и артефактами, проявленными в мире мир. Мы настраиваемся по обновленному единству полярности плотной материи, настраиваемся с обновленными первоэлементами, стихиями, частицами, настраиваемся с новыми формами сакральной РНЛ-геометрии через аракуб Метатрона, настраиваемся и с ротанграммом, настраиваемся с ключами и кодами пространств, RIP, RFI, другими константами, настраиваемся со всеми обновленными полями и структурами. Мы настраиваемся также и с единым алмазным колоссом, его 13-чакровой системой, настраиваемся со всеми слоями кристаллов духа, от алмаза до хрусталя, настраиваемся и с объединением 13-чакровой и 8-чакровой системы колосса и единого Христа, основая их единую суть. И продолжаем якорить все потоки через единый остов, единую опору проявления до самих основ. Мы настраиваемся с единой ара-цитаделью духа, кристаллическим остовом, настраиваемся сетями световых космических храмов, глубже объединяя все уровни космосов, от световых до плотных, настраиваемся с сетями арктурианского коридора, и продолжаем глубже смыкать и взаимопрошивать все слои, образовывать новые сотворческие связи в том. Мы настраиваемся с единым мегатором единого божественного дыхания, мы настраиваемся с едиными расширенными построениями Святого Родного Духа, приветствую архангелов, архей, настраиваясь со всеми пламенами, качествами, аспектами Родного Духа, настраиваясь со всеми сетями храмов Святого Духа, продолжая утверждать ярче родного аспекта его. Мы настраиваемся с небесной звонницей, со всеми уровнями колоколов, с колоколом основ, с гонгом, с храмом музыки небесных сфер, всеми новыми мелодиями, толками родного светозвука. Мы настраиваемся с живыми полями Меркаба, Меркевик, Меркева, Миркара, Меркаара, Меркита, продолжая свести в это обновление полей, их полей жизни и структур, поддерживающих восприятие реальности. Мы настраиваемся и с обновленным древом жизни, его кристаллическим сердцем, продолжая глубже объединять крону и корни, настраиваемся с хранителями древа жизни, с хранителями мудрости древа, приветствуем марака, радужного змея, единую кундалини тела, приветствуем всех райских птиц, настраиваемся со всеми божественными и космическими семьями, глубже объединяя их в единых построениях и структурах. Мы настраиваемся и с великими богами-творцами, богами-основателями, титанами, хранителями основ, богами Аренного Олимпа, всей обновленной и расширенной Аренного Хрисмета, богини вечности, Тао богами, богини времени, божественными драконами, всеми хранителями пространств и всеми сакральными образами великих Отца и Матери, продолжая крепить с ними сотворческие связи в триаде Дом и раскрывать силы потенциала нового сознания Бог-человек
ангел. Мы также настраиваемся а, и на укрепление сотворческих связей единого сердца Дитя Христа с преображенными и расширенными сетями РНЛ святых, Богородиц, Учителей Духа, космическими высшими аспектами, кураторами, монадами, единым космическим братством любви, крепим единой сети всеобщей РНЛ поруки, единый РМНЛ монолит Духа. Мы также крепим единый маргинальный тело, маргинальный тор, настраиваемся по всем структурам смыкания миров, настраиваемся с огненными мостами, переправами, коридорами, магистральными восхода и другими структурами, продолжая вести движение душ по ним. И глубже ощущая единство всех и всего, мы искренне всех и все, Бога любовь, благодарим. В мире мер все циклично, и малые циклы сливаются в большие, крупные циклы, и когда совпадает множество из малых циклов, их завершение завершается и более крупные циклы. И один из таких циклов – это сам божественный расон, который трансформируется, преображается под Аранеосон. И ныне в мире сна на сакральной земле также и завершился небольшой годичный цикл, знаменованный раскрытием врат зимнего солнцестояния, через который также подводились многие итоги, многие процессы, и в то же время закладываются новые энергии, новые программы и коды на проявление всех дальнейших этапов и процессов. И в том, настраиваясь с ними, мы входим в финальный цикл трансформаций, преображений, где завершатся многие начатые процессы, и явлено будет великое освобождение, пробуждение и переход в новые процессы, новые состояния. И тема сегодняшней медитации обозначена как финальный цикл. Но при этом мы также помним, что циклы мира сна подобны циклы дыхания, где за каждым вдохом следует выдох, и прохождение врат зимнего солнцестояния подобно задержке краткой между вдохом и выдохом и новым вдохом. И жизнь бесконечна и всегда продолжается, но лишь преображает, вечно меняет свои проявления, формы. И продолжая наши работы, мы принимаем послание под названием «Дар свободы», как дар свободы сакральных, божественных родителей сакральному дитя. Настраиваемся этими процессами. Приветствие сакрального дитя в потоках Ара Духа. Преображение неизбежное и неизменно происходит, разворачивая в мире мер событийности, панорама, и становится реалиями, когда воспринимает то дитя. Сакральные врата Ноль Солнца раскрылись снова, запустив потоки аркодов до глубин мир миров, и в них Божественное Дитя обретет полней свободу, свободу совершить свою судьбу, творить ее собой. Истинная свобода есть мера зрелости дитя всегда. Свободен тот, над кем нет ограничений в духе, в теле. Но пока растет дитя, пока еще не зрелый и нет опыта, его поддерживают родители, ограждая от всяких бед. Но дитя ныне переходит в отрока Христа сознание, и коли раскрыл пошире сердце, везде ярче видит суть. Родители даруют дар доверия созданию своему, отпуская опеки токи
и позволяя в духе развиваться. К свободе ты стремился, чада, своим нутром всегда. Но свобода сродни хаосу, где нет ограничений, правил. Потому отчасти и боялся сам того, умом не осознавая. И в том парадокс глубинный. Но все решает свет любви. В любви есть сила духа, сакральный стержень твой, и ее обуздать готов ток энергии хаоса в себе самом. Прими же это дар свободы с гордо поднятой головою. Ты входишь в новый этап завершения великого восхода. Благодарим за послание и погружаемся глубже в божественное сердце и осознаем, что а, это естественный этап взросления дитя, когда, взрослея в духе, обретает большую самостоятельность, осознанность, зрелость, и потому уже не нужна та опека, которую оказывали малому дитя, и дается больше доверия, больше инструментов сотворения, значит, больше свободы, за которой неизменно следует и большая ответственность любви. И продолжая далее наши работы, мы принимаем послание под названием «Финальные аккорды». Услышь финальные аккорды привычного до сна. Врата несут аспекты перемен для мира снов текущих. У всего, что есть начало под луной, есть и конец всегда. Все, что родилось, то и растворится в океане сущего. Всем душам, что остались в работе, давалось время, дабы завершить уроки, пройти все испытания с сердцем. Осталась еще неопределенность в глубинах сознания, и для полноты реализации ее нужно заполнить светом. Реалии Ра-кино словно сложная машина сепарата, что выявляет разные качества у зерен душ единого дитя, и помещая их в особые условия, где нужно делать выбор, распределяет по путям-дорогам, деля на разные сорта. И тут нет лучших или худших, все есть оттенки цвета. Но каждому нужны свои подходы, дабы силу раскрыть. Зерна душ сыплются по полотну судьба, по склону хода, и, ударяясь о препятствия, вершат выбор, выявляя истинного «Я» суть. И с каждым выбором все меньше неопределенности в рая, все четче вырисовывается единая картина сознания дитя, и каждое зернышко занимает свою ячейку, свое положение. И когда то занято, душа готова к переходу в мир ара, сна. Движение рождает светозвук, что являет мир великий. И нет движения, и гаснет свет в кинозале мечты Творца. И ныне вы слышите финальных аккордов два сна, звуки. Перемена проявится в полной мере, отворяет дверь вора. Благодарим за послание и настраиваемся с этими финальными аккордами. Но также чувствуют, ощущают души сердцами, принимая их через раскрытые врата, как также божественные программы, планы, которые всем исполнить нужно. И все мы также чувствуем свое единство, в котором каждая душа играет свою особую роль, особую скрипку в едином оркестре, единой симфонии мира снов. И продолжая далее нашу работу, принимаем послание хранителей спирали преображения. Приветствие сакральному дитя в вихрях восхождения. Ты ныне лицезреешь финальный разрождение этап. Множество событий в мире мер, словно уравнение.
что проявляет закономерные итоги, основы бытия. Всем управляет божественный закон творения миров, и в нем бескрайность Бога мысли выражена в формах. Они проявлены через светозвук, что зришь, и номера. Сакральные цифрокоды описывают все явления сна. Ты знаешь, что цифры и формы также связаны глубинно, и алгоритм уравнений можно формой описать легко. Счет цифр начинается с нуля, а далее единица и так далее. Последовательность самой жизни золотым сечением дана. Сакральный алгоритм развития жизни отражен в спирали. Также путь движения духа сквозь миры от истока ноль. Когда разворачивается спираль, проявляется многообразие, но творение живет циклично, как великий вдох и выдох. Уравнение росна уже решено божественным сознанием, и все расструктуры сворачиваются, все движется к нулю. Изменяется событийность и восприятие времени тобою. Чем ближе к центру, тем больше витков дает спираль. В матрице Росна уже заполнены программы изменений, сжимаются все сроки, финал проявится для всех душ дитя, а за ним вольешься плавно в новые просторы и события. В полноте прозрения начнешь строить новый дом, вора. Мы благодарим за послание, настройки и настраиваясь на процессы сворачивания всех кодов до сна в сакральный ноль, откуда начинался разворачиваться спираль этого творения божественного. Мы чувствуем ускорение всей событийности, ускорение течения времени, то свидетельствует о приближении к сакральному нулю, проходя через который мы начинаем разворачивать новую спираль уже преображенного ара нео сна. И на этом мы можем завершать сегодняшнюю работу. Мы благодарим все божественные силы любви, все службы, благодарим великих богов, силы Святого Раннего Духа, всех космических хранителей, кураторов дитя, благодарим все души, все дарующие сердца, благодарим хранителей канала, благодарим Нику и укрепляем все более наше единство и настроенность в великом служении, творении. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя великой любви. И до новых встреч, родные.